Ой, не, вон, Слана, иди куда. Главное, что не рычит. Ай-яй-яй-яй, пометил ты. Пометили. Достопримечательность. Ладно. Ну, давайте. Планета. Наш. Это добрые собаки. Так, что пишем?
Здрасте. Не хватайте, нельзя. Он вас защищает. Нельзя так делать. Все, тихо. Не хватайте, у вас еще будет. Кабин. Идем. Сейчас они разойдутся нормально. Да, вот это мы взяли, когда он вас защищает. Это... Ладно. Ну пусть пишут, она же ни разу Все, не... идем. Родик, пошли. Молодец. Да, подписывай. Они добрые собаки. Он не будет агрессии от них. А когда вы своего хватаете, вы провоцируете его на агрессию. Все, он успокоился, все хорошо. Лана! Видите, да? То есть дрессура что значит? Молодец, хороший, А если мы рядом, он тоже будет агрессивничать, защищать меня будет. Ладно. Куда? Это снег тоже. Не хочет убирать особо. 그래. 기다려. Иди забирай.
Ладно, пошли.